Ваше учреждение регулярно проводит инвентаризацию? Сколько в среднем занимает ввод данных вручную? А как быть, если вы не знаете, как выглядит ламбрикен из инвентаризационной описи? Этот процесс пугает даже опытных профессионалов. Мобильное приложение «Камин. Инвентаризация государственного учреждения» позволяет отказаться от ручного ввода при проведении инвентаризации. На телефон, планшет или другое любое устройство устанавливается мобильное приложение, которое связано с программой 1С «Бухгалтерия государственного учреждения» 8-й версии. После этого все данные из приложения отправляются в 1С одной кнопкой. Сотрудники, которые проводят инвентаризацию, могут не знать, как выглядит тот или иной объект. Приложение позволяет посмотреть фотографии любого пункта из вашего списка. Теперь организация трудоемких процессов решается в 2 клика. Вместе с «Камин» инвентаризация государственного учреждения.